Встречайте, дорогие друзья, эту необыкновенно красивую и романтичную пару. Жених Никита и его избранница, невеста, очаровательная и прекрасная, словно сказочная принцесса Юлия. Никита, Юлия, я рада приветствовать вас в такой важный, в такой волнительный для вас день. Говорят, что в нашем современном мире, таком суетном и меркантильном, уже не осталось места для настоящей любви, искренней и бескорыстной. Но вот сейчас, глядя в их сияющие глаза, совершенно убеждена, что чудеса на свете все-таки случаются. Позвольте мне, соблюдая торжественный обряд, спросить вас, является ли ваше решение вступить в брак свободным, взаимным и искренним? Прошу ответить жениха. Да, конечно. Можно поддержать. Такое твердое решение. Прошу ответить невесту. Согласны ли вы здесь и сейчас, в присутствии ваших близких и друзей, сказать друг другу те сердечные слова, которые подтвердят искренность ваших чувств и серьезность ваших намерений? Я, Юля, беру тебя сегодня, Никита, в мужья, чтобы стать для тебя любящей женой, лучшим другом, опорой и помощником, чтобы любить тебя, уважать тебя, заботиться, холить и лелеять, чтобы слушать твои рассказы, твою музыку, твои неравнодушные комментарии о политике, чтобы пройти этот путь длиною в жизнь вместе, рука об руку, лапа за лапу, вместе до конца, до самого конца. Тебя очень люблю. С тобой моя жизнь приобрела многие необычные оттенки. Ты умеешь заботиться и любить. Ты никогда не сидишь на месте и не даешь сидеть на месте мне. Ты будешь меня 8 утра в выходные, толкаешь к новым вершинам. Ты всегда меня понимаешь, всегда обо мне заботишься. Ты мое вдохновение, моя счастливая муза. И в этот осенний прекрасный день я, Никита, беру тебя в законные жены, Юлия, и обещаю всегда заботиться о тебе, всегда быть с тобой рядом и в счастье, и в горе, и меньше сидеть за компьютером, читать Навального и Твиттер, меньше быть на работе, больше проводить времени в твоих страстных объятиях. Ходить 3 раза в спортзал и не есть много пирожных. Лишь в твоих глазах искать ответы и вдохновение. И любить тебя все годы, которые подарит нам судьба. Дорогие друзья, я думаю, вы согласитесь со мной, что такие слова дороже всяких клятв. По вашему взаимному согласию и доброй воле, выраженной в присутствии ваших близких и друзей, ваш брак регистрируется. Прошу вас поставить подписи в книге регистрации. Thank you.
через несколько мгновений вот эти великолепные кольца засияют на ваших руках. Пусть они станут для вас не только украшением, не только символом супружества и верности, но и настоящими талисманами, которые уберегут вас от искушений и напастей на вашем жизненном пути. Для этого, одевая кольцо на палец друг другу, мысленно отдайте этому холодному металлу частичку своего горячего чувства. И тогда, даже вдали от любимого человека, вы будете ощущать его поддержку и тепло на безымянном пальце правой руки. Обмениваясь кольцами, мысленно произнесите: «Пусть хранит тебя моя любовь». Прошу вас. Прошу вас повернуться друг к другу и взять друг друга за руки. Закройте, пожалуйста, глаза и не открывайте, пока я не попросила об этом. Почувствуйте, пожалуйста, тепло ваших рук. Это руки вашего самого близкого друга, молодого, полного сил и любви к вам. Это руки, которыми вы вместе построите ваше счастливое будущее. Это руки, которые будут крепко обнимать вас, оберегая и поддерживая. Это руки, которые будут ласково и бережно держать ваших будущих детей. Это руки, которые будут трепетно вытирать ваши глаза от слез печали и от слез радости. Эти руки, даже когда они покроются морщинками старости, также преданно будут заботиться о вас, передавая в каждом прикосновении нежность. А теперь можете открыть глаза и посмотреть друг на друга. Вы видите, каким счастьем сияют глаза любимого человека при виде вас. Запомните, пожалуйста, этот свет. Сберегите его и пронесите через все годы, что будут подарены вам судьбой. В полном соответствии с Семейным кодексом Российской Федерации, на основании составленной актовой записи о заключении брака, сегодня, 7 октября 2012 года, в городе Санкт-Петербурге ваш брак зарегистрирован. Объявляю вас мужем и женой. Поздравьте друг друга!